Привет, с вами проект Power Device, и в этом ролике я хочу поговорить с вами об одной очень важной настройке, которая касается всех Android телефонов. Но показывать я все это буду на телефонах Xiaomi. Также сразу отмечу, что данная настройка является одной из самых главных настроек, которая отвечает за производительность ваших телефонов, а также за расход батареи. Касаться она будет фоновых процессов. На всех своих телефонах я обязательно выполняю данную манипуляцию. Например, я делал это на своем Redmi Note 10 Pro, на своих телефонах Realme. И не так давно я приобрел Redmi Note 13 Pro Plus и на нем показывал, как полностью с нуля настроить ваш Xiaomi. Но именно эту настройку я не показывал, так что решил показать ее отдельно. Кстати, если что, ссылку на видео с полной настройкой Xiaomi оставлю под этим роликом. Итак, друзья, чтобы наглядно все вам показать, нужно зайти в настройки, приложение, разрешение, автозапуск в фоновом режиме. Здесь нажимаем три точки «Показать системные приложения». Посмотрите, на моем телефоне в автозапуске стоит только одно приложение, вот оно. Это погода от телефона в Google Pixel. Вот он, данный виджет, в автозапуск я его поставил, чтобы погода правильно обновлялась. Остальные же приложения в автозапуске у меня не стоят, но все равно посмотрите, напротив них написано «Запущено», то есть эти приложения сейчас висят в фоновых процессах. Посмотрите, сколько их много. Давайте попробуем очистить все приложения, которые висят в фоне. И закроем даже настройки. В фоне у меня ничего нет. Снова иду в настройки, приложение, разрешение, автозапуск в фоновом режиме. Посмотрите, некоторые приложения все еще продолжают висеть в фоновом режиме. Чтобы в этом удостовериться, вы прямо сейчас на своих телефонах Xiaomi, Redmi и Poco можете зайти в это меню и посмотреть, сколько приложений у вас висит в фоне. И смотрите, если я даже сделаю глубокую очистку вот этим ярлыком, снова зайду в те же настройки, через какой-то небольшой промежуток времени некоторые приложения сами подгружаются в фон. Вы можете в этом убедиться. Просто попробуйте зайти в безопасность, нажать шестеренку, ярлыки и добавьте ярлык глубокой очистки себе на рабочий стол. Нажмите на этот ярлык, потом зайдите в данное меню «Автозапуск» и посмотрите, сперва вот эти процессы могут выгрузиться, но через какое-то небольшое время они снова появятся. Это проверено. Так вот, друзья, как только подгружаются какие-то приложения в вашу память, в фоне происходят дополнительные процессы, что также поджирает вашу батарею и немного сказывается на производительности. Абсолютно то же самое на моем Redmi Note 10 Pro. В автозапуске всегда висит несколько процессов, хотя некоторые из них я даже не запускал. Что же лучше всего с этим сделать? Нужно зайти в настройки, о телефоне. По версии MIUI клацаем много раз, пока мы не станем разработчиком. Теперь шагаем назад, в поиске пишем «Фон» и находим такой пункт «Лимит фоновых процессов». Нас перекидывает в меню разработчика. Здесь можно выбирать несколько пунктов: стандартный лимит, без фоновых процессов, один процесс и так далее. Рекомендую поставить не более 2 процессов, ну или не более 3. Совсем перекрывать фоновые процессы тоже не нужно, потому как некоторые системные приложения требуют фоновых процессов. Лично я у себя оставляю не более 2. Теперь, если мы вернемся в те же настройки, то мы увидим здесь всего 2 процесса. К слову скажу, что эта настройка сразу может не подействовать, и как только вы зайдете в это меню после настройки, здесь может быть больше процессов, но через какое-то небольшое время они исчезнут. Причем, если разом вы будете открывать какие-то приложения, и все они подгрузятся вот в это меню, то из этого меню данные приложения вылетать не будут. Отсюда автоматически они не закрываются. Настройка влияет только на данные фоновые процессы. Друзья, протестируйте данную настройку на своих телефонах и, пожалуйста, отпишитесь в комментарии, много ли у вас было запущено фоновых процессов. Также после выполнения этих манипуляций последите за расходом своей батареи. Он должен немного уменьшиться. Но, конечно, не стоит ожидать огромного прироста, а вот небольшая польза однозначно есть. На этой ноте буду завершать видео. Желаю вам только качественных девайсов и правильных настроек. До встречи в следующих роликах. Пока-пока.